Всем привет! В этом видео я покажу классический эффект в Photoshop, а именно фильтр ветер. Давайте перейдем в Photoshop и сделаем любую надпись. Возьмем инструмент текст, напишем любое слово и нажмем сверху на галочку, чтобы применить изменения. Далее давайте трансформируем надпись сочетанием клавиш Ctrl-T, зажав клавишу Shift, чтобы сохранять пропорцию, увеличим ее размер и нажмем сверху на галочку, чтобы применить изменения. Далее нам необходимо растрировать текстовый слой, чтобы к нему можно было применять различные фильтры. Нажимаем правой кнопкой мыши по слою и выбираем «Растрировать текст». Давайте сделаем копию слоя. Нажимаем по слою правой кнопкой мыши, выбираем «Создать дубликат слоя». Нажимаем ОК и выключим ее. Она нам пока не нужна. Выберем слой с надписью и применим фильтр ветер. Переходим во вкладку «Фильтры», «Стилизация», «Ветер». Здесь у нас настройки «Способ ветер», направление справа. Нажимаем ОК. И видим, что у нас начала надпись сдувать справа налево. Давайте еще раз применим этот фильтр. Переходим во вкладку «Фильтры». В предыдущих версиях Photoshop, таких как CS5, CS6, повторно применить фильтр можно было сочетанием клавиш Ctrl-F. А в последних версиях Photoshop последний фильтр, который вы применили, появляется самым первым во вкладке «Фильтры». Нажимаем здесь на ветер. У нас он применился еще раз. Применим третий раз. Далее развернем надпись. Сочетаем клавиш Ctrl-T, трансформируем. Разворачиваем на 180 градусов. Нажимаем на галочку, чтобы применить изменения. И сдуем еще раз влево. Переходим в «Фильтры», «Ветер». Давайте развернем надпись на 90 градусов, сочетаем клавиш Ctrl-T, трансформируем, разворачиваем, нажимаем сверху на галочку, применим 2 раза влево и 2 раза вправо. Переходим в «Фильтр», «Ветер», раз, «Фильтр», «Ветер», 2, трансформируем, разворачиваем, нажимаем на галочку, применяем 2 раза «Фильтр» и развернем надпись обратно. Нажимаем сверху на галочку, чтобы применить изменения. Отдалим. Инструментом перемещения сместим надпись по центру. Теперь давайте раскрасим ее в разные цвета. Создадим новый слой. На панели слоев нажмем на кнопку «Создать новый слой» или же сочетанием клавиш Ctrl-Shift-N. Новый слой создан. На нем нарисуем. Возьмем инструмент кисть. Изменим цвет на красный. И раскрасим надпись. Красным сделали, давайте зеленым раскрасим и фиолетовым. Далее нам необходимо изменить режим наложения на перекрытие. У нас надпись раскрасилась в цвета. Давайте здесь еще красным цветом подкрасим. Возьмем инструмент кисть. Подкрасим. Но надпись теперь стало сложно читать. Для этого мы создавали копию надписи, включим ее. Выставим на надпись, которой мы применили фильтр ветер. Выберем слой, на котором мы применяли фильтр. И перейдем во вкладку изображения, коррекция, цветовой тон, насыщенность. Или же сочетание клавиш Ctrl-U. Здесь мы уменьшим немножко яркости. Минус 10 будет достаточно. И нажимаем ОК. Теперь надпись получше читается. Но она у нас острая. Давайте выберем слой с надписью. И немножко его размоем. Переходим во вкладку «Фильтры», «Размытие», «Размытие по Гауссу». Размоем где-то на 2 пикселя. Нажимаем ОК. Как видите, так надпись гораздо лучше читается. Можно еще к слою, к которому применяли фильтр, применить фильтр рябь. Переходим во вкладку «Фильтры», «Искажение», «Рябь». Укажем здесь 100%, нажимаем ОК. И у нас линии от фильтра ветер изогнулись. Теперь это более похоже на дым, какой-то огонь. И так фильтр выглядит поинтереснее. На этом у меня в принципе все. Теперь вы знаете про Photoshop побольше.
Увидимся в следующих роликах.